Всех рада приветствовать. Интересная тема сегодня будет. Ваша судьба стучит вам в дверь. Интересно, что были довольно кризисные. Башня. Мои хорошие, мои дорогие. Были довольно кризисные ситуации в прошлом. И, скажем так, не все себя даже, наверное, собрали по частям. Не все успели, не все готовы. У кого-то вообще прям вот уже вот алло, я тут. Ты все трубку не берешь, алло. Судьба прям очень, да, четверка жезлов, прям очень рядом, очень на пороге, но как будто бы надо выстроить еще, ой, да, еще не принимать, или еще какую-то границу достроить, или какое-то еще свое, ой, боже, перепрожить что-то из немножечко прошлого, да, что-то доработать. Вот прям четко, вот я не могла подобрать слово, мне говорят, что-то доработать. Что мы, на чем мы остановимся? Мы остановимся на том, что многие из вас не готовы к приходу вот этой новой судьбы, но она вот как будто бы говорит, я ждать уже не могу. Он, пожалуйста, на себя примеряйте, я говорю в плане судьбы. Десятка жезлов говорит, и мне тяжело ждать. Вы говорите, мне тяжело вот тот опыт перечеркнуть, забыть, там что-то его куда-то вышвырнуть, исключить, еще что-то. Другой человек говорит, я не могу и на этот опыт твой прийти. Мне тяжело будет так с тобой, но мне и тяжело ждать. Другой человек вас не исцелит. Давайте так. Давайте с вами раз навсегда определимся, если вы ищете другого человека для того, чтобы вас исцелили, дело закончится плохо. Королева кубков. А кто ты такая? Ты помогаешь или что ты делаешь? Конечно, помогает. Конечно, помогает. В вашем пространстве есть тот субъект, который несет вам колоссальную пользу. Может быть, это я. Даже не знаю. Здесь стоит прислушиваться. И решение оставлять за собой. Но смотреть на картину в целом с разных сторон нужно. Да. Ментально прокручивать. Меня беспокоит эта башня, потому что она вообще шикарная карта, она замечательная. Она про то, что ну давай уже это старье, все это выкинем, разберем, уберем, и давай новое здесь построим. Я хочу увидеть построение нового здесь. Да, ну конечно. Конечно. Этот человек это не пластырь. Услышьте меня. Это не какой-то спасательный круг. Этот человек будет умножать ровно то, что у вас есть. Вот вы счастливы? Супер. Вы несчастливы? Плохо. Давайте так, посмотрю, относится ли десятка жезлов, да, это тяжесть, я не могу больше ждать. Путь до тебя тяжел, относится ли она к вам? Нет, вы вообще как будто бы как принцесса в замке ждете, и вас не должно касаться то, что кто-то там, кому-то там тяжело до вас идти и преодолевать этих драконов. Абсолютно нет. Что за последний шаг исцеления остался? Потому что прям кто-то вот уже говорит, я уже, давай уже быстрее. Говорит, собирайся быстрее. Четверка пентаклей. Вы, насколько вы себя ощущаете в роли человека, который, допустим, только отдает? Я знаю, что у вас прошлый опыт с этим связан. Я понимаю, что как будто бы вам давали, но давали в таком скудном проявлении, что вы не чувствовали, что вам что-то давали. Или вы не находили какого-то эмоционального подтверждения тому, что вам приходило. Поэтому ощущение, что ну нет, как бы, да, то есть вы уже слишком много надавали, теперь пусть будут те, кто отдают вам, и это опа ошибка. Прям вот ловят вас на этом. Темные здесь, я не знаю, как хотите их называйте, они вас здесь ловят на этом. Простите, правда. Нужно, наверное, скорее всего, тоже зайти в некий такой процесс принятия, что
и вы будете отдавать, и вам будут давать. То есть, например, смотрите, что я должна здесь обязательно сказать по вашей судьбе, да? Человеку, который вам по судьбе. Луна. Конечно, информация подскрыта. Это более женская энергия, сила. Здесь идет женская сила. Я сейчас объясню, что вообще здесь происходит. Если вы женщина, вот понимаете, человек не может же, вот, допустим, мы говорим о мужчине, да, он же не может все время только что-то вам давать, постоянно работать там, и нет, конечно, это правильно, что мужчина работает, все нормально, но он же не может разорваться и работать, и с вами время проводить, и что все время что-то быть вам обязанным. Человек работает много, он обеспечивает семью, ему нужно приходить домой, ему нужен уют, ему нужно спокойствие, ему нужен там порядок, я не знаю, ну что-то такое вот, да, вы сами знаете. И человек, который с вами будет строить вот это совместное ваше дальнейшее жизненное путешествие, это человек, который, он, понимаете, ему нужна эта ему нужны безопасные стены в доме, ему нужна защита это в доме. И если вы женщина, вы должны будете это давать, то есть эту мягкость, эту уверенность, эту безопасность, этот уют, это спокойствие. Ваша задача, да, организовать, причем, знаете, ведь ваша женская, да, намного проще задача, хотя с ментальной точки зрения она тяжелее. Скажем так, все в равном положении, просто на своих уровнях, да, там мужчина более там в физическом уровне что-то делает, женщина все-таки более в таком ментально-астральном, мягком таком, да, энергетическом плане работает над этим всем. И, конечно же, вам нужно будет ставить на первое место семью. Если человек вас не ставит, а я вижу, что в прошлом здесь такое было, да, вас не ставили на первое место, именно поэтому здесь и появилась у нас мечевая королева, конечно же, это не то, что вы, скажем так, то, что вы искали, или то, чего вы достойны, что здесь вообще было. Пятерка мечей здесь определенные, как будто бы, может, тирания была, да, или там настаивание на чем-то своем, и никакого равноценного ничего не было. Так вот, в вас человек будет вкладываться по-своему, так как положено его уровню, а вы будете вкладываться в этого человека тоже по-своему. То есть, если этот человек и работает, и там дает безопасность, допустим, там, финансового уровня, да, для вашего там семейства, я не знаю, любой уровень, ребят, любой, пожалуйста, сейчас пример привожу, да, а вы, допустим, не даете вообще ничего и говорите, что этот человек только должен, и вообще давайте, пусть вы будете равные, вы же тоже там работаете, и вот теперь ты тоже там половину тарелки мой, половину ложки вытирай, это неправильно. Вам нужно прям именно... Я не знаю, почему эта информация скрытая для вас идет. То есть вы ее можете вообще даже сейчас не услышать. Но я ее сказать должна. То есть, может быть, сохраните это послание, переслушайте, может быть, переслушайте его, когда уже встретитесь, да, с человеком. Вам нужно распределить свои места по уровням. Не по обязанностям, а по уровням. Я же еще раз говорю, да, если человек, допустим, на физическом плане что-то делает, то вы там занимаете какой-то тот уровень, который свободен, или тот, который вам наиболее приятно этим заниматься. Потому что как только вы займете свое место, и тот человек тоже займет свое место, вам будет намного проще коммуницировать. По каким-то причинам эта информация была скрыта. И у вас будет именно вот такое. Смотрите, она приручила льва. Как вам? Вам понравится. Что я еще могу сказать? Что я еще могу сказать? Если, ну, это... У кого-то прям, может, сейчас шерсть дыбом встала, да, на эту информацию. То есть, как это так? Ну, я просто четко понимаю, что не все за счет своего травматичного опыта, да, предыдущего, не все придерживаются вот такой простой истины, потому что, ну, правильно, людей уводят от этой истины. То есть невыгодно, чтобы люди вместе, понимаете, рассориться может каждый, а вот сохранить, это как бы разбежаться всегда можно и по какой-то мелочи. Вот, поэтому я, конечно, вам рекомендую обратить внимание на то, какой же, ну, до встречи с этим человеком, или, допустим, если вы сейчас в паузе, да, какой-то находитесь, обратить внимание на то, какое место вы хотите занимать. Что вы хотите делать, в каком уровне вы хотите это делать.
и встаньте на то место, потому что если вы встанете не на свое место, вам будет там некомфортно. И посмотрите, как у вас, ну, либо это притянется человек, да, который, как вы, как пазлики, просто друг друга вот так встанете и все, либо тот, кто, допустим, рядом с вами его это не устроит, и, конечно же, вы просто вот пойдете, каждый там по своим берегам, да, расплылись. Это нормально, то есть вы все равно найдете то, что нужно вам. Но здесь прямо вот, как объяснить, судьба на пороге, но это не то, что вы ждете, может, кого-то, что кто-то придет и сделает вас счастливым. Я еще раз говорю, здесь человек будет умножать ровно то, что есть уже в вас на данный момент. Вы счастливы станете, когда, еще раз переслушайте мое послание, еще раз вот серьезно говорю, потому что вы станете счастливы ровно тогда, когда вы встанете на то самое свое место, определите его. И вот оно и будет, что вы даете, а вам тоже дают. И будет равнозначно, но по разным сферам. Четверка пентаклей – это самый основной затык, который вам сейчас не дает встретиться. Это с вашей стороны идет урок. Со стороны того человека идет что-то вроде «я несу на себе наш там будущий дом», например. И вот его тяжесть, мне его надо уже поставить где-то. Нам нужно с тобой поговорить, как будто этот человек вам передает. Говорит, нам нужно поговорить, нам нужно определиться, где он будет стоять. А я не могу с тобой поговорить, потому что у тебя там какие-то свои процессы не завершены. И мне, говорит, тяжело это нести. Я просто уже не могу, потому что я сейчас его уже хоть где-то припаркую. И вот дальше уже я тебе не могу обещать, что я дальше опять пойду там до тебя. Поэтому, наверное, скорее всего, все-таки процесс должен у вас немножечко ускориться. Хоть вы и находитесь в четверке мечей, что-то вроде, меня вообще все равно, как ты там с этим драконом будешь сражаться, иди уже, давай быстрее. То есть здесь даже на этапе прохождения урока до совместного там проживания там, да, или какой-то коммуникации, даже до этого все равно у вас идет такое, что вы тоже должны уже начать что-то отдавать. Хотя бы минимально там вашу логику, ваши размышления и, допустим, там смену вашего мировоззрения, ведь это тоже некое преподношение пространству и вашим отношениям. Вот эта карта, она просто здесь ключевая сегодня. Вот она ключевая. Мне нравится. Что ж, давайте на сегодня все. Сегодня у нас ночь групповая очистка, снятие негатива. Это будет основная работа. И 27-28 декабря будут халявы плиз. Можно будет приобрести мое обучение со скидками. Продажи будут открыты только эти 2 дня. Нет, они открыты каждый день, но на скидке, для скидки только эти 2 дня. Вот. Не забывайте про энергообмен. Энергообмен – это донаты. И я вам желаю прекрасного дня, прекрасного настроения. Всем до скорых новых встреч.